Привет, друзья! Вы на канале Анны Галич, и сегодня у нас День пряников. И не просто пряников. Это видео открывает серию мастер-классов по изготовлению пряничных топеров. Сегодня я покажу, как их выпекать, а в следующих роликах мы займемся росписью. Поэтому обязательно подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, делитесь этим видео с своими друзьями в социальных сетях. Поехали! Кстати, рецепт меренги и мастер-класс по ее изготовлению вы также найдете на моем канале. Ссылочку я оставлю в закрепленном комментарии под этим видео. Я достала тесто из холодильника, отрезала 500 грамм, остальное убрала в холодильник, и этот кусочек необходимо размять. Беру тефлоновый коврик или пергамент, а также скалку. Это может быть деревянная скалка, у меня сейчас пластиковая, без разницы. Чтобы тесто было одинаковой толщины, можно воспользоваться вот такими деревянными шпажками. Их диаметр 5 мм. Раскатываем постепенно, плавно. Если резко надавить, то будут вот такие вот трещины. После просмотра загляните в закрепленный комментарий. Там вы найдете ссылки на мои любимые рецепты пряничного теста. Тесто очень тугое, и часто я уменьшаю количество муки для того, чтобы его было удобнее раскатывать. Если тесто липнет к скалке, накройте вторым ковриком и раскатывайте вот так между двух ковриков. В один прекрасный момент скалка упирается в шпажки, и это значит, что нужно прекращать раскатывание, что тесто уже достигло нужной нам толщины. Я сняла верхний коврик и посыпаю тесто мукой, очень небольшим слоем. Затем вот так его втираю, чтобы было равномерное тонкое напыление. Накрываю ковриком и переворачиваю. То, что было верхом, теперь станет низом. Это будет лицевая сторона. Ее тоже можете немножко припудрить мукой, для того, чтобы шаблоны, по которым мы будем вырезать пряники, не прилипали. Я вырезала прямо из бумаги шаблон, прикладываю его к тесту лицевой стороной наружу. Беру инструмент колесико для вырезания мастики. Также можно воспользоваться мастихином или детским ножом для пластилина, который часто входит в наборы. И начинаю вырезать пряники. После просмотра видео загляните в закрепленный комментарий. Там я оставлю ссылки на скачивание шаблонов по выпечке и росписи пряников. Если именно этого мишку вам нужно будет делать часто, то можно заказать вырубку, которую изготавливают на 3D принтере умельцы. Вы можете найти их в интернете. Такая вырубка обойдется примерно 200, максимум 300 рублей. Потому что вырезать колесом это довольно долго. И идеально ровно не получится, то есть нужно будет взять какую-нибудь палочку, лопаточку, в данном случае это инструмент, который называется дрезденский стек, и им я заглаживаю вот эти неровности. То есть не только роспись должна быть красивой, но и сам пряник. Вот сейчас вы видели, как я перемещала медведя, и если бы не было муки, которой я присыпала тесто, то мне бы не удалось так легко поднять его, или он бы деформировался, когда я пыталась бы его отклеить. А благодаря муке я могу двигать свои пряники, куда мне хочется. И между пряниками при выпечке должно оставаться расстояние. Но чем хорош вот этот мой способ, что вы вырезаете максимально близко пряники и разбрасываете их по коврику, благодаря чему обрезков остается очень мало. Дело в том, что пряники, сделанные из обрезков, они хуже становятся, они очень такие, как ковришки, плотные, не очень вкусные, не воздушные совсем. И желательно все-таки количество обрезков минимизировать. То есть чем меньше у вас обрези, тем лучше. Я советую сделать сразу не одного мишку, а как минимум 5, а лучше 6. И в идеале 10. Чтобы меньше тратить времени на каждого. Почему? Потому что глазурь, когда вы замесите, у вас будет оставаться. А на 10 мишек как раз уйдет вся. Вы можете разные прянички выпекать на одном противне, на одном листе, но они должны быть примерно одинаковые по размеру. Например, если я захочу испечь на этом же коврике маленькие пряники, то они пропекутся быстрее и будут подгорать. А эти еще будут сырыми. И мне будет трудно что-то с этим сделать. Духовку во время выпечки нежелательно открывать. Тем более вынимать там какие-то уже испекшиеся пряники. Поэтому строго соблюдаем это правило на одном
коврики, пряники одного примерно размера. И толщины, естественно, тоже. Видите, процесс не быстрый. Вырубкой резануть было бы гораздо проще. Так, девочка. Мне сегодня нужно по 2 комплекта каждого вида. А вы уже сами решайте, сколько вам испечь. Мне кажется, такие красивые пряники всегда есть куда пристроить. Вы можете сделать по 4 штуки каждого вида и, например, разместить в своих соцсетях, что есть свободные наборы, объявить стоимость, и, может быть, это начало вашего бизнеса. Что всегда приятно получать не только похвалу, но и финансовое вознаграждение. Теперь вырежем единорожку. Максимально близко друг к другу распределяем пряники по тесту. Но старайтесь, чтобы вот такие вот неровные, некрасивые полосы не попадали на ваш пряник. То есть сам пряник должен быть тоже очень красивым. Покажу вам способ, как вырезать мастихином. Тоже довольно удобно. А уж детским ножом для пластилина вырезать еще удобнее. То есть все возможно без вырубок, без колесиков. Изготовить такую красоту. Вот этот декор для тортов, он очень выгоден, потому что вы можете обойтись минимальным количеством инструментов и сделать пряники заранее. У них большой срок годности, это до 3 месяцев, они прекрасно хранятся в пакете. По секрету говоря, я ела пряники, которым исполнилось 3 года, и они были по-прежнему ароматные и вкусные, и, естественно, свежие, то есть они были не испорченные, потому что там много сахара, и это сильнейший консервант. Плюс изделия сухие в итоге получаются, такие хрустящие. И если нет доступа влаги, то есть они хорошо упакованы, то все будет замечательно. Между пряниками оставляйте расстояние. Вот здесь могут слипнуться, то есть здесь где-то 2 сантиметра должно быть. На всякий случай лучше перестраховаться и дать им побольше воздуха. Потому что склеенные пряники – это уже брак, такие никуда не годятся. Вот посмотрите, мастихином даже еще удобнее, чем колесиком. Очень люблю этот инструмент, использую часто для мастики. Он не режет коврик, в отличие от ножа. На стандартный коврик 30 на 40 сантиметров помещается стандартных пряников от 6 до 10 штук. Духовка уже разогрета до 180 градусов. Я беру ровный противень. Очень важно, чтобы он был идеально ровный. Либо переворачивайте тот, который у вас есть, либо приобретите какой-то лист алюминиевый, плотный, толстый. Вот видите, тут закругление такое идет. Вот это пряники будут бракованы, если они у вас на угол вот так вот лягут. Поэтому ровненько положили и отправляем в духовку. Время выпечки зависит от толщины пряника и от того, какая у вас духовка. Бывают духовки, которые сильно жарят. Советую сейчас пряники отправить на 8 минут, режим вверх-вниз. И через 8 минут заглянем, посмотрим, что с ними произойдет. Если они будут светлые, значит добавим еще 2 минуты. Если пряники готовы, то достаем их и дальше покажу, что делать. Время выпечки индивидуально и зависит в основном от толщины пряника, но также играет роль размер. Я достаю пряники из духовки, делаю это быстро. Они очень горячие, и мне необходимо срочно, пока они все еще мягкие, ставить в них шпажки. Я работаю вот такими широкими. То есть прямо пока они горячие, в тот момент, когда тесто еще мягкое, вот до сюда вставляю, на 2/3. И обратите внимание, то место, куда будет вставляться шпажка, я направила на край коврика, потому что если бы оно было вот тут, как бы я вставила шпажку, в теплом виде пряники трогать нежелательно, они могут быть еще приклеены к подложке. Итак, строго на 2/3. Меньше не стоит, больше тоже не стоит, потому что может впоследствии шпажка вот тут вылезти. Под рукой должен быть заранее заготовленный противень или стекло. Стекло лучше, потому что вы хорошо видите, что происходит. И я придавливаю пряники, пока они еще теплые. Делаю это с достаточным усилием. Для чего? Чтобы поверхность была ровная и мне легко было заливать. Потому что при выпечке сода их распирает, и они становятся такими кругленькими. Ну и дополнительно шпажка приклеится к прянику, что тоже плюс. Теперь пряникам необходимо полежать вот в таком виде на ровной поверхности до полного остывания. Полное остывание будет зависеть от температуры у вас в помещении, от толщины пряника. Я думаю, что часа будет достаточно.
Кстати, если вы в своем регионе не сможете найти вот такие вот палочки, они действительно редко доступны или доступны большими партиями по 1000 штук, что вам может быть не нужно, вы можете воспользоваться обычными шпажками, вот такими, которые можно купить в каждом магазине. Их недостатком является то, что они очень острые, и когда ребенок кушает такой пряник, ну, сами понимаете, что это не очень хорошо. Но опять же, повторюсь, когда у меня не было вот таких, я работала с обычными шпажками, и в этом нет никакой проблемы, кроме того, что она очень острая. Для надежности вы даже можете их воткнуть две параллельно друг другу, но это не обязательно, повторюсь, достаточно одной шпажки. Теперь раскатаем тесто для маленьких пряников. И здесь ограничитель нужен примерно 3 мм, у меня таких нет, поэтому раскатываю на глаз, но это довольно рисково, потому что может так получиться, что здесь будет тоньше, здесь толще, и время выпечки будет отличаться. Поэтому старайтесь раскатывать ровно, либо использовать ограничители. То есть какие-нибудь линейки найдите, с двух сторон положите и раскатывайте. Присыпаем мукой. Втираем ее. Кстати, много муки не нужно. Она постепенно будет забивать тесто. Такое тесто, которое наберет во время раскатки много муки, при последующих раскатываниях и выпечке будет клеклое, то есть внутри как будто не пропекшееся. Это значит, что оно забито мукой. То есть там ее слишком много. Натираем лицевую сторону, для того, чтобы вырубки не липли. И вырежем циферку для единорожки. Если у вас нет вырубки, то воспользуйтесь шаблоном, ножиком. С маленькими фигурами это будет делать довольно-таки трудно, но вполне возможно. Мне посчастливилось, у меня есть вырубки для цифр. Вырубаю и двигаю максимально близко друг к другу. Кстати, пряников делайте не один комплект, еще и потому, что особенно в процессе обучения может пойдет что-то не так. То есть, может быть, вы его зальете чем-нибудь водой, и он испортится. То есть перестраховывайтесь и делайте дополнительные комплекты. На один набор нам нужно 2 маленькие звездочки и 1 большая. Вот, кстати, звездочки вырезать ножом, то еще испытание. Они недорогие, они везде есть, поэтому приобретите их обязательно. Большая. Для девочки нам нужна цифра 5. Повторюсь, что можно врезать также по шаблону, можно вырубкой. Здесь нужно выталкивать, помогать себе. Кстати, обратите внимание, я не просто надавливаю, а надавливаю со всех сторон и немножко двигаю для того, чтобы не было бахромы, чтобы тесто вырубалось очень ровно и красиво. Когда двигаете тесто, следите, чтобы, ну, например, вот эта цифра 7 не превратилась в единицу. Да, то есть если заготовка деформировалась, расправьте ее. Все схемы и шаблоны есть у вас в приложении внизу мастер-класса. Нам нужны также будут для пончиков круглые такие заготовки. И если у вас нет нужного диаметра вырубок, вы можете воспользоваться обычными насадками. Я отправила пряники на ровный противень, и теперь отправляю их в духовку на режим вверх-вниз при 180 градусах, буду выпекать их 5 минут. Затем посмотрю, если они достаточно золотистые, вынимаю, если еще беленькие, то добавляю 2 минутки выпечки. Через 5 минут после начала выпечки пряники были совсем светлые, и увидев это, я добавила еще 2 минуты. То есть общее количество выпечки получилось 7 минут. Пряники золотистые, красивые, идеальные. Все отлично. Снимаем их с противня. И если они стали сильно круглые, например, вот это сердце, вот это сердечко, звездочка, в результате чего их будет трудно заливать глазурью, поэтому обязательно придавлю стеклом. Не сильно, но достаточно, чтобы поверхность была более плоской. Даем пряникам полностью остыть, и можно будет переходить к росписи. Друзья, если вам понравилось это видео, пожалуйста, поделитесь им в любой своей социальной сети, группе, в WhatsApp или в Телеграме. Это очень поможет продвижению моего канала. Подписывайтесь, жмите на колокольчик и обязательно загляните в закрепленные комментарии. Там я собрала для вас самые полезные ссылки.